Всем привет! Сегодня у нас на обзоре клавиатура Keytron, версия номер 2 от наших друзей китайцев. Довольно раскрученная клавиатура, как я понял. То есть они много вложили в маркетинг, отправляли ее разным популярным американским блогерам. Оттуда я и узнал о ней. Ее позиционируют как самую тонкую механическую клавиатуру. И меня интересовала именно версия без цифрового блока. Как она там называется? TKL. 10K less. Потому что я хотел ее использовать именно с ноутбуком, в паре с ноутбуком. Потому что на чертовых ноутбуках не делают вот такую раскладку клавиатуры нигде. Не знаю почему. То есть, если мы возьмем 15-дюймовый ноутбук, то она полностью ложится на него четко. Один в один. Ее можно ставить на сам ноутбук. Сейчас. Так вот поставить, и можно использовать как для работы. В принципе, очень удобно, кстати. Потому что кому нужны вот кнопки Home, Page, End, и кто привык именно к каким-нибудь комбинациям типа такого, то есть Ctrl, Insert, Ctrl, Home, там что-то еще. Здесь это все через жопу нажимается. Вот. Какие плюсы у этой клавиатуры? Давайте, в принципе, обсудим. Клавиатура достаточно легкая. Ну, относительно, конечно. То есть 800 она грамм, что ли? Что-то такое. Внизу прорезиненные подставки. Сделана она качественно. Работает через Bluetooth. Подключается по кабелю для зарядки или для работы через кабель. По кабелю она через Type-C подключается. Есть режим для Windows и Android. Windows Android черточка называется режим, и Mac. Режим переключается тут вот этим переходничком. Не позиционируется камера. Ну ладно, там он, верьте мне. Второй переходник, кстати, выключает клавиатуру, либо переводит его в режим кабель, либо Bluetooth. Переходники на вид довольно такие. Переходники на клавиатурах, это вообще, я не понимаю. Что-то мне не кажется надежными и долговечными, в отличие от всей остальной клавиатуры. Но посмотрим. То есть из плюсов мне нравится действительно малый ход клавиш. Это очень удобно. Относительная тихость, если сравнивать с другими механическими клавиатурами. Стандартная раскладка, это очень важно. То есть F1 под двоечкой, обратный слэш над Enter. Из минусов что? Нет кнопки меню от Windows. Тут FN они воткнули. И вторую Windows кнопку. Я ей не пользуюсь, конечно, но все равно как-то кажется странным. С ноутбуком она работает хорошо. Вот, кстати, на редкость, да. То есть она сразу включается и находится секунд за 5. Все. Есть 3 режима. То есть 3 конфигурации Bluetooth. Можно на 3 устройства настроить. Я настроил на одно. Надеюсь, остальные тоже работают. Вот. Еще из плюсов то, что капслок она подсвечивает.
когда находит клавиатуру компьютер. Сейчас попробуем. Слог. Светится, отключается, светится, отключается. Все нормально. С этой клавиатурой еще у меня проблема. Ну, как проблема? То есть я заметил то, что она светится. То есть нельзя полностью отключить подсветку клавиатуры. Вообще у нее есть режимы всякие эти. Цветомузыки, условно. Не знаю, шипит тут устроить сейчас. Да, ну вот один из режимов, например, при нажатии. Ну и так далее. Я купил одноцветную подсветку. Потому что мне подсветка вообще вот не сдалась никуда. Ну кто вот так вот работать будет? Непонятно. Для детей. То есть я вот яркость убавляю на 100% и работаю. Но на самом деле яркость не убавляется на 100%. То есть на камере не видно. И вообще я даже пытался полностью в темном месте снять. Камера не берет этот цвет. Но этот цвет виден глазу. И то есть нельзя выключить полностью подсветку. Если вы в темном месте будете работать, то подсветка все равно видна. И еще и хуже того, ладно, она будет видна, она меняется, она черестрочная становится почему-то, я не знаю. То есть работает первые там цифры, потом этот ряд пропускается, следующий ряд. А если нажать несколько раз на кнопку любую, она поменяется. То есть цифры перестанут гореть, станут гореть второй ряд. И она постоянно вот моргается, получается. И это очень расстраивает. В остальном эта клавиатура хороша. То есть приятное нажатие. Легкий ход клавиш. То есть короткий ход клавиш, легкая клавиатура. Меня устраивает. У меня была до этого, я первый попробовал другую клавиатуру. Сейчас покажу. Сначала попробовал такую клавиатуру. Называется Royal Клюк. Ключ какой-то там. 905 что ли. Купил на Алиэкспресс. РК 987А. Вот. Эта клавиатура сделана тоже качественно, хорошо. Но она реально тяжелее. То есть тяжелее она раза в 1,5, наверное. Плюс у нее более высокий ход клавиш. То есть, чтобы И этот высокий ход клавиш, конечно, слегка угнетает. И тяжесть и высокий ход клавиш. В этой клавиатуре маленький хороший ход кнопок. И она относительно легкая. Все. Я бы, наверное, предпочел такую клавиатуру, хотя есть и у нее косяки, да.